главой кризисной психологической службы в городе Чернигов и одновременно являюсь волонтером, который координирует помощь 13-му БТРО. Как вы знаете, сейчас 13-й батальон находится на Луганской области. Более того, он находится в Луганской области, укрепляет пограничников, помогает пограничникам. Многие блокпосты расположены непосредственно на границе России и Украины. Ситуация там сейчас достаточно тяжелая, как вы все знаете. Есть, к сожалению, несколько человек погибших, и, к сожалению, есть раненые, но я знаю точно, что руководство этого батальона максимально заботится о солдатах, которые там служат, и старается свести человеческие потери и риски человеческих жизней, человеческому здоровью к минимуму я только что разговаривала с начальником штаба, с начальником штаба 13 -го. БТО. он говорит, мы держимся, мы не отступаем, боевой дух у нас хороший, как бы передавайте всем, что все в порядке. Идет, как вы понимаете, сейчас скоро будет осень, потом зима, вряд ли эти события, которые происходят у нас в стране, закончатся, как мы все того хотим, там, за месяц, скорее всего. Скорее всего, батальон будет осенью и, возможно, зимой. Поэтому есть несколько задач, которые стоят по обеспечению батальона. Одна из них это, естественно, солдат накормить. На данный момент там около 500 человек. И благодаря Олегу Алексеевичу как бы, мы эту задачу выполним. То есть ну, мы так примерно прикинули, что этого должно хватить там, вот на осень там, и на зиму, скорее всего, нам тушенки хватит. Следующая задача стоит, конечно же, в теплых вещах. И так как на границе положение там тяжелое, были за несколько раз обстреляны блокпосты и очень много автопарка пришло в негодность. Мы сейчас еще занимаемся ремонтом автопарка. Так вот, э, вот то, что мы получим, у нас кроме 13-го БТР в Чернигове еще есть, как вы знаете, 41-й, который стоит в Донецкой области, батальон специального назначения Черников, который тоже сейчас несет службу э, в Донецкой области. И первая гвардейская дивизия, это наши танкисты из Гончаровска. Мы сейчас как бы с координаторами, которые помогают вот, другим батальонам, я сейчас нахожусь как бы, ну, в общении, поддерживаем связь и, возможно, ну, невозможно, мы сто процентов поделимся, поделимся тушенкой еще и с другими батальонами, скажем так, ну, чтобы помощь была равномерно для всех распределена.